Как еще это можно сделать? Разгибаем полностью лопатки назад и смотрим, где у нас складка. Вот здесь и здесь примерно. Расслабляем. Я, например, здесь выиграл складку. Опять разгибаем. Видно, как палец ушел? Обратно. Еще, по-моему, здесь складка была. Разгибаем. Во. Тут прям вообще 2-3 сантиметра. Видно, да? То есть у нас позвонок находится в положении флексии, латерофлексии и ротации. Вот в таком положении, в открытом, у нас находится позвонок. Надо его нам закрыть. Я делаю разгибание назад потихонечку. Вот где мой пальчик. Стоп. До момента натяжения тканей. Я делаю латерофлексию. Это у нас уже ниже 7-го грудного позвонка. Здесь мы работаем уже с биомеханикой грудного отдела, нежели как в шее. И ротацию. Стоп. Вот. Теперь я своим туловищем прижимаюсь к корпусу пациента, чтобы он не валял ни туда, ни сюда. Поясница у него полностью статична. Прошу пациента сделать вдох. Задержать дыхание. Левым плечом вперед давим, правым назад. Примерно 10 секунд прошло. Я в нейтральное положение вывожу. И не отпуская своего пальца, перепроверяю. Сгибаемся назад. Видно, что выровнялось? Обратно. А та манипуляция, которую я делал вправкой, разгибаем. Ничего не принесла. Ничего не принесла.